установлены на автомобиль Porsche Cayenne. 3.6 FSI, непосредственный впрыск. Porsche Cayenne, VIP сервис газ, ГБО. Прошу, под капотком. Двигатель 55-01. Porsche Cayenne 3.6. Это редуктор. map сенсор фи... фильтр отстойник как всегда шланги green газ фагумит хомуты норма оригинал это блок форсунок они сдвоенные 6 штук Под капотом не хватает пластиковых щитковых элементов, но их специально не ставили, то есть у него крышка, для того, чтобы вы увидели компоновку и расстановку под капотной части. Кстати, блок управления тоже там же спрятан, вот его, на него нужно стирать внимание, под крылом. То есть здесь потом ставятся щитки, все закрывается, ничего не видно. Все щитки ставятся на штатные места, потому что сделан ГБО э, смотрел по мануалу завода. То есть все четко закрывается, ничего не видно, все полностью э, сделано как по заводу. Все красиво. Теперь идем в багажник. Это готовый проект багажника от компании «Серезгаз» на Porsche Cayenne. Хорошо. так сказать, финиш. Теперь э, пойдем под капотом, посмотрим, как это все собрано, все щетки пластики, все полностью. Подкапотка закончена полностью. Пускай, Порш Каен 3.6 FSI, компания Service Газ. Увидимся на дороге, посмотрим, как он едет. Итак, снова здравствуйте. Porsche Cayenne 3.6 FSI. Максимальная комплектация. Оборудование на Он с непосредственным впрыском и на газу. Хотелось бы напомнить о том, что мы полностью официальный сервис. Вот есть Документики такие. Гарантия плюс бумаги для эксплуатации ГБО официально. Мы делаем коротенький тест-драйв этого автомобиля. Уже едем на газе. Прошивочка уже залита. работает четко. Сейчас мы проедем, как обычно, газ-бензин и потом посмотрим, как, как он себя ведет в средних режимах. Итак, у нас режим газ. Видно, И мы едем. Помпируем сейчас автомобилем. Поехали. Прекрасный расход. Стабильно хорошо идет. Хочу напомнить что на спидометре у нас мили, не километры. Это для тех, кто подумает, что вдруг поршак плохо едет на газе. Попрошу посмотреть, это мили, это Америкос. Мили в час. Вот. Разочек раз, сейчас раз. еще. Раз, Старт такой резкий, хороший. В другую сторону так поехали. Конечно же, на позицию нужно и для чистоты эксперимента проедем бензин. Мы едем с того же места бензин, чтобы вот бензин. Автомобиль работает на бензине. И мы едем бензин. Для того, чтобы развеять все мифы о том, что газ это потеря мощности, газ это проблемы с коробкой, газ это запахи, лампочки, какие-то непонятные типа чек или еще что-то. Вот, кошкой, пожалуйста, 3,6 и Итак, бензин поехали. включаем газ. Это нам нужно экономить. Мы на Porsche Cayenne. Супер комфортный, супер блокурный таз. Вообще супер просто машина. Еще не Будет вот, теперь порш а берет бензина вернее берет денег ну, на топливо как лачи широлет ну, ну это порш просто супер и так порш 3.6 fsi компания вип сервис газ оборудование завали и это все, успех. Приезжайте к нам, если хотите получить максимальную экономию, комфорт от езды. Всем спасибо.